Дисклеймер. Это видео с матами. Если вы сидите с родителями, отойдите куда-то в уголок. Для фильмов и сериалов. Для смешных моментов аккуратно маты. Окей. Вообще-то мне 12 лет. Мне нечем заняться, поэтому я обсираю людей в чате. Малолетний дебил. Нюхай бебру. Это настоящий классик. Я бы даже сказал pleasantly. Давайте уже закончим. Ты красивая, прямо как я. Да, мне пофигу! Я стесняюсь, а. Ебать ты красивая, нахуй. Это ж ебатёка какая-то. Для выживания. И это все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был Луни. Всем пока.